братья, сестры. В начале бритва поста мы говорили о покаянии, о его природе, о божественной силе, которая действует во время самого ценного, которое называется покаяние. Потом мы говорили о той молитвы, которая часто читается в книге Великого Поста, молитвы Ефрема Сирина разбирали каждое слово, которое написано в сирийском пустыне. Сегодня мы поговорим, дорогие мои, о том даре, который не каждый испытывает, но а который... Может прочитать в литературе духовный. Это дар плача. Поговорим о слезах. Духовный плач. Это то состояние, где действует благодать Божия непосредственно на человека. Когда приходит благодать Божия внутренний мир, то тогда человек находясь на духовно высоком уровне, начинает изливать слезы. Духовный плач, дорогие мои, с одной стороны, это есть дар Божий, с другой стороны, это есть хотение самого человека. Возбуждает духовный плач, божественная благодать, которая основана на нашем чувстве глубокого покаяния, чувстве скорби о Боге, утраты и потери того состояния, которое потеряно, когда мы еще творили грех. когда мы сокрушаемся о грехах, когда мы глубина сожалеем, когда мы тоскуем о Боге, когда приходит духовная нищета. Когда посещает наш внутренний мир состояние глубокой все о Боге, когда приходит дар, дар слез. Иисус Христос плакал и плачет Его последователи. Христос, будучи Богом, плакал за Своим другом Лазарем, плакал на кресте. И он до сегодняшнего дня плачет о том человеке, который, живя в сетях дьявола, не хочет в дни великого поста взглянуть на его, на жизнь, на свою жизнь и оценить его сквозь призму. России Христова. Святые отцы, достигая высокого духовного уровня, находясь в состоянии молитвы, плакали. Плакали о своих грехах. Плакали о том, что они потеряли и далеко находится от состояния рая на земле. А состояние ее по рая в своем внутреннем духовном и интимном мире. Блажение плачущих, и вот его тешится. Это слова самого Христа. И кто плачет, тот обязательно получит, получит утешение. блаженный плачущий. В этой краткой фразе заложена основа духовной жизни. Блаженство, счастье и плач. Как согласовать эти два понятия, два состояния? Поскольку это сказал сам Христос, значит они согласуются. Согласуется только так, как мы говорили выше. Плач духовный порождает подлинное блаженство. Подлинное счастье порождает, дорогие мои, утешение. Только после плача духовного приходит состояние утешения. Это заповеди блаженства. Что такое слеза? Слеза это есть некое вещество, которое идет с ну, физического, по физическим uh. железам. И оно играет, и слеза играет главную функцию для нашего ока функцию защиты. Еще одна функция главная, которая исполняет слеза для нашего физического организма, она улучшает наше зрение. Если нет у нас слезы, значит мы обязательно идем к врачу, офтальмолог, в первую очередь, что он начинает делать, он начинает чистить те каналы, по которым проистекает и выходит слеза. Почему у нас нет духовного плача? Почему у нас нет плача, нет слез покаяния? Потому что у нас засорены железы. Каналы. И мы в эти каналы не впускаем благодать Божию. Каким образом мы ее не впускаем? мышление наших чувств. Находясь в мире или в миру, мы не впускаем в эти духовные каналы харчующее вещество, которое чистит их. Преподобный Иоанн Лествичник говорит о духовном плаче, как о высоте нравственного совершенства. И приписывает и говорит о том, что причина духовного плача, причина слез есть как раз печаль о Боге. А если у нас настоящая печаль о Боге? О чем мы печалимся? Мы печалимся о том, что что-то не получилось, что-то потеряли, что-то не достигли, а где печаль о источнике путия? Где печаль о нашем создателе? Где... Печаль о том, кто еще вчера, минуту-секунду назад дал нам возможность дышать и видеть этот мир. Нет у нас печали о Боге. Нет у нас слез о Боге. Нет у нас вообще духовного плача. Бывает и плач, слезы от дьявола. Святые отцы совет говорят о том, что истерия, когда мы истерики плачут, значит мы подверглись плачу дьявольства. Мы можем плакать, дорогие мои, тогда, когда нам тяжело. Но плач, духовность, это плач, радость и печаль одновременно. Конечно, нам тяжело это осознать, потому что у нас не было опыта. Но кто хотя бы на мгновение почувствовал плач духовный, он всегда будет пребывать в этом состоянии, или если его слезы Покидают, он обязательно будет возвращаться к этому состоянию, хотеть жить и приблизиться к этому состоянию. Это состояние будет как луч духовный показывать путь духовного отделания, подлинного, духовного физического счастья.